Единственное, вот пугает и волнует меня такой вопрос. А насколько, если вы знаете, Евгений, проконсультируйте меня, сколько по времени займет этот вопрос решения вот этого языкового вопроса и насколько финансово он будет тяжелым, скажем так, для украинского бюджета? И без того очень не скроем жалкого в данном. Ну, я не знаю, это законодателям виднее, не приведу цифры, но я думаю, что... Это будет стоить гораздо меньше в любом случае, чем э, гражданское противостояние на юго-востоке. Ну, это будет стоить меньше, а это отнимет время. Время, это... время конечно. Ну, это от доброй воли законодательства. Это позволит нерешенному это, вопросу о это зависит... отмыть какие-то деньги, возможно, опять же, на этом вопросе. вопрос? Да, да, нет, да нет, нет, нет. это ерунда. Ну, знаете, нет, у вас языковый такие вопрос, сантазеры... там я вам объясню, в чем проблема. Чтобы такой закон принять, надо 300 голосов на самом деле. Там есть нюансы. Там есть нюансы, поэтому им очень трудно договориться между собой. Это, кстати, все во власти законодателей. Они, если была добрая воля, они бы нашли адекватное решение. К сожалению, я готов согласиться с последним зрителем в том, что действительно огромную роль в расколе Украины сыграл Парион своими абсолютно неадекватными высказываниями, которые в социологическом языке называются имяцида. А вы как психолог можете вот это, прокомментировать это это, это, нет, эти высказывания? Это, это просто ужасно объяснять детям, что их имена не существуют. Это так когда-то, скажем, объясняли... Турки объясняли болгарам, потом болгары туркам, когда стали доминировать, что это имя надо доменять, что у тебя имя. Также поступали со многими народами, то есть отнимали реальные их имена. Вот это очень... А где начинается имя ЦИ, да, то это уже недалеко и до этноцида. То есть надо... Э, такие политики, в моей точки зрения, не место в парламенте. В комментарии наших корреспондентов ВКонтакте Андрей Ковачев пишет, студия вопрос языка можно решить, как говорится, одним почерком пера, а борьба с коррупцией займет не один день. Так что нужно решать вопросы, которые легче решать, а потом только, которые решаются не сразу. Наше голосование 13,87. Соответственно, за язык проголосовали 13% наших телезрителей. 87% считают, что коррупция на данный момент более важна и более острая, и она не пропадет, если решить вопрос языка, увы. А, как считаете вы, дорогие наши телезрители, уважаемые, пожалуйста, голосуйте, отправляйте смс-ки на номер 3456. Все очень просто. Единичка. Если вы считаете, что язык сейчас первостепенен, если считаете, что вопрос коррупции все-таки нужно решать и бросать на него все силы, двоечку на этот же номер шесть. Ждем ваших результатов. Запытание до нашего гостя. Студия. Совет психологов. Разрешение экскалации напряженности между Востоком и Западом Украины. Конкретно. Ну вот конкретно мы только об этом и говорили. Деэскалация. Эскалация это быстрый процесс, да? А де никогда быстро быть не может. Поэтому надо последовательно. Первый шаг, я считаю, решение языковой проблемы. Второй шаг это экономические проблемы и коррупция, да, в том числе. И наконец, третий шаг это договориться с Европой безвизовым, да, если украинцы получат, как молдаване вчера, получат право безвизового поезда в Европу, это будет колоссальным стимулом для очень многих людей понять, что мы уже все-таки совсем другой мир переходим. И последнее, это стратегическая задача, очень дальняя, это стать просто членом Евросоюза и только ходить, я вам скажу свое мнение, только в этом пространстве мы окончательно сможем привести коррупцию она во всех странах есть. Такого, но хотя бы какое-то приличное состояние. То есть нам надо, надо быть честными и признать, с коррупцией надо начинать бороться, но окончательно мы с ней справимся только тогда, когда окажемся в другом пространстве. Пока мы в своем постсоветском, коррупция может отступать, но не исчезать.